Сегодня я включила прямой эфир, чтобы рассказать вам немножко о нашей парфюмерии, показать, как она выглядит. В команду пришло очень много новичков, и поэтому и начну я свой рассказ вот со спрея «Лотос и бамбук». Хочу показать, сколько его у меня. Я специально притащила склад. Вот смотрите, это в несколько рядов стоит вот этот флакон удивительного содержания. Это хит продаж «Лотос и бамбук», потому что мамологи всего мира бьют тревогу о том, что дезодоранты использовать вредно. А что такое спрей «Лотос и бамбук»? Это запатентованный комплекс Ординон, который позволяет защитить кожу от размножения вредных бактерий, нейтрализовать запах пота и подарить потрясающий шлейф свежего аромата лета. Спрей «Лотос и бамбук» сейчас идет по акции. Ловите. Я показываю здесь вам трилогию ароматов, которая у меня есть, конечно, в таких больших флаконах. Она тоже сейчас идет по акции. Всем рекомендуют этот красный флакон Love Fearlessly «Люби бесстрашно». Каждая из нас готова любить бесстрашно, любить красиво, любить. И этот аромат, действительно, он покорил совсем недавно меня, потому что я услышала его шлейф. И надеюсь, что среди нас есть поклонники этого аромата тоже. Вот божественный аромат зеленого цвета Dream Fearlessly. Сейчас его можно заказать, используя вот эту акцию, точнее не акцию, лимитированную коллекцию 3 миниатюр. Вот закажите. У меня в ТикТоке Марина Люфт, это наш консультант, она написала о том, что Лариса приезжала, нанесла мне на запястье аромат Dream Fearlessly, зелененький, ой, какой он шикарный. И говорит, я 3 дня слышала этот божественный запах. Live Fearlessly, живи бесстрашно. Я не так поэтично про него буду рассказывать, но это аромат шампанского, искрящегося, игривого. Ну, это же аромат победителей шампанское. Love Fearlessly. Обязательно закажите себе красный флакон, вот этот вот Mary Kay. Это невероятный парфюм. И кто меня услышал, и кто мне, получается, поверит на слово. А если кто-то знает, то в комментариях я сохраню прямой эфир. Обязательно напишите, нравится вам этот аромат. Скажу откровенно, я его вам раньше не рекламировала. Но не было у меня к нему такой страсти, которая проснулась вот буквально под Новый год. И, конечно, наш божественный парфюм, вот этот вот, я рассказываю сейчас о аромате Иллюмине. Он дарит миру душевную теплоту, восхищая всех, кто встречается на вашем жизненном пути. Женщина свечения, женщина Иллюмине, она делится своим внутренним светом, она вдохновляет на смелые мечты и придает уверенности на их осуществление. Он сейчас идет тоже по акции. Сейчас вы можете его получить бесплатно, если привлечете 2 новичков в свою команду. Но если вы не планируете привлекать, то купите его. На него также сейчас идет удивительная акция. По опыту предыдущей акции мы заметили, что она закончилась вообще за 3-2 дня. Так и здесь произойдет. Вот еще раз показываю, сколько у меня вот этого лотоса и бамбука. И ведь я еще буду заказывать, потому что это тот спрей, который покупают женщины, ищут женщины, который нужен вам, потому что это свежесть вашего тела. А аромат Иллюмине, я немножко продолжу о нем. Женщина Иллюмине, она шикарная. Женщина, которая носит аромат Иллюмине, она не может остаться незамеченной. Верхние ноты – это спелый мандарин, острый красный перец, утренняя роса. То есть это и свежесть, и перчинка, и в то же время вот это искры радости, мандарина, энергии. Средние ноты – это алый пион, это жимолость. Нижние ноты – кашемировое дерево, ваниль, белый мох. Вы чувствуете, какой богатый коктейль у данного аромата. Я люблю все ароматы Mary Kay, но вот есть самые любимые. Вот Cityscape. Этот аромат, когда слышат его на мне женщины, когда я захожу просто, вот, например, в аудиторию, куда я приехала,
Его шлейф слышат все. Я его поставила рядом с мужским, потому что купите себе и подарите мужу. Cityscape – это дуэт. Почти все наши парфюмы имеют парфюмерного Оскара. Поэтому закажите обязательно эти ароматы. А давайте посмотрим на столик. Я приготовила снимать сейчас видео для того, чтобы показывать клиентам парфюмерию, напоминать о ней. Эти ароматы многие из вас знают. Эфир будет короткий, я его сохраню. Один из самых любимых – это аромат Enchanted Wish, зачарованное желанием. Вот он, с лилией звездочетом на крышечке. А смотрите, каждый флакон – это образ женщины. Enchanted Wish – это аромат, который всегда позволит вам уйти в состояние невесомости, медитации. Он снимает напряжение, которое накопилось в течение дня от каких-то событий, неприятных известий. Enchanted Wish – это аромат зачарованной женщины. Иногда нам надо быть такой. Есть аромат Белара. Кто из вас любит аромат Белара? Говорят, что та женщина, которая любит аромат Белара, но это я. Это та женщина, которая трудоголик. Это лошадь. Но, девочки, скрывайте от всех, поэтому я редко ношу Белару. Но носите, если вы ленива, если вам трудно себя сподвигнуть на какие-то действия, нанесите на себя аромат Белара, и вы сами не поймете, что с вами будет происходить. Да, это образ женщины, которая деловая, у нее широкие плечи, у нее цилиндр на голове, это бизнес, это лидер, это женщина, которая очень много может в этой жизни. Но если посмотреть этот флакон на солнце, ведь он переливается от фиолетового к голубому. Она нежная, пушистая, покорная, слуга своего мужчины, своей семьи. Аромат, думая о тебе. Этот аромат выбирают все женщины. Этот аромат тех женщин, которые хотят, чтобы их любили. Когда мы идем навстречу, мы должны наносить аромат, думая о тебе. Это вот видите, такой вот голубенький аромат, который идет в классной упаковке. Упаковка напоминает уже подарок. Вот это вот бантик на голубом, виньетка Sync of You. А вот это вот вообще коробочка, это открытка. Ее можно открыть, подписать и обратно запаковать. Наши ароматы не зафальцованы, потому что мы не засоряем окружающую среду. И потому что мы компания прямых продаж. Ароматы лишь. Это аромат роскоши. Это аромат женщины, которая покоряет без слов. Сколько женских судеб изменил этот аромат. Сколько мы знаем историй, когда после гостевого вечера женщина с ароматом Элиши, возвращаясь домой, находила свою судьбу. В женском коллективе аромат Элиши не рекомендуют использовать, потому что мужчины сразу выбирают среди всего коллектива ту женщину, на которой нанесен Элиш. И вы обретаете большое количество вот соперниц в лице своих коллег. Diamonds Forever Diamonds, бриллианты навсегда. Если вы любите этот парфюм, то значит вы достойны бриллиантов. Это великий парфюм. Аромат легкости, но аромат роскоши. Когда я его брызгаю, приходя к клиентам, то этот аромат настолько долго держится, что мое сообщение, когда я ухожу, я не навязываю никогда, просто говорю, что вот он аромат Forever Diamonds. Я оставлю его звучание на вашем перекидном календаре. Если вы захотите его купить, то ВКонтакте, в любом мессенджере мне напишите, и мне пишут. Стоит только это делать, приезжать женщинам его давать попробовать. Аромат Джорни. Жизнь – ваше вечное открытие. Умейте радоваться ей, жить не расчетом, а наитием унылых не считая дней. Девочки, идет классная акция. Ну, пропускать ее, наверное, не стоит. А вы как считаете?